Приветствую вас, дорогие друзья, с вами канал Весь Хлам. Сегодня, ребят, мы хотим снова немножко подзаработать денежек, а именно попробуем это сделать, заработать на аптеке. Да, вы не ослышались, попробуем заработать на аптеке сегодня немножко денежек. Сейчас раскрывать ничего не буду, сейчас мы достаем автомобиль, выдвигаемся, и там уж все на месте уже покажем, как это все у нас сегодня будет такой видос небольшой. Ну, попробуем все это себе произвести. Так что достаем тачку и погнали. Все, подъехали, идем забирать холодильник. За холодильником приехали, вам ничего не говорили? За холодильником. Это за 500 рублей, что ли? Да. Мне 500 рублей дают. Ну, конечно. Вы там передадите как хозяйке, Я начальнику. передам, Ну, конечно. все. Она ничего, вам больше ничего не Нет. Нет. Мы сейчас позвонили и сказали, все, говорит, Она едет, что там вы знаете, говорит, все. Они на машине едут, там связь. Заходите, говорит, спрашивайте. Ну, все. Так, она цеплены, все там? Да. Я его включала, проверяла, он работает, все работает. Ну, все тогда, что, понятно? Ну, ладно тогда, спасибо. Так, погрузили. Ну все, выдвигаемся домой. Там будем уже решать. Все офигенски. Итак, ребят, мы уже в гараже. Вот такой холодильник привезли. Вот. Что получается? Надо будет приступать его. Уже разбирается. Уже потихоньку разбирается. Так. Надо будет приступать его к разбору этого холодильника на металлом. Потому что так как он нам не нужен, ну, в смысле, а зачем он нам нужен? Мы его, естественно, мы его купили, чтобы в нем подзаработать денежек. Так, ну и повезем сдавать весь его этот металл на приемку, естественно. И посмотрим, сколько с него выйдет денежек. Так. А подожди, хотя, что, подожди. Она же что это сказала-то? Он же рабочий? Рабочий говорит. Рабочий. Давай вдерни в розетку, посмотри, рабочий нет. Давай-ка проверим. Так. Сейчас мы вообще проверим его. А то знаешь, вот ребят многие писали нам, зачем вы хорошие вещи разбираете. Так, включай рубильник. Он что, рабочий же? Конечно. Работает? Конечно, работает. Все. Конечно, работает, компрессор работает. Офигеть. Но сейчас, естественно, конечно, мы ничего не узнаем. Но по факту она сказала, что он вообще рабочий. А что у меня предложение такое? Сейчас он стоит минут 20-30. Если он на морозе хоть что-то, ну, в смысле, будет холодить. Давай-ка пишем объявление, да попробуем его вообще продать. Давай попробуем еще. Я так приблизительно думаю, что рубля 1,5-2. Это же нормально будет за такой холодильник, если он будет рабочий. Сейчас, короче, он стоит 30 минут. Если он что-то на морозе, то пишем объявление. Давай попробуем, конечно. Так, ребят, прошло 30 минут примерно. Давайте посмотрим. Вообще, что стало. Блин. Не знаю, видно, не видно. Ну и не есть. Изморозь есть небольшая, да? Да, есть. Ну все тогда что? Есть изморозь. Получается, холодильник только рабочий. Если холодильник рабочий, сейчас, получается, пишем объявление, выкладываем его и ждем покупателя. Вот я прямо сейчас так его и сфоткаю. Закрываем и фоткаем. И выкладываем объявление.
Вот так вот прямо. Вообще фотка офигенская. О. Прям вот так получается. Отсвечивает, наверное, не видно. Так что прямо сейчас и выкладываем это объявление. Ждем покупателя нового. Да, на этот холодильник. Не знаю, мне кажется, что его жалко стало разбирать. Тем более, если он оказался рабочий. Да. Так, ребят, потому что многие поддержат, скажут, что нафига вы его разобрали. Да. Потому что многие так писали, что не разбирайте, говорят, а попробуйте продать. И сейчас мы так действительно так его попробуем. Если такой холодильник сдать на металлом, где-то получается от 1500 цена и где-то 1500-1600, вот так. Где-то выходит по нынешним ценам, потому что мы позвонили на приемку. Вот сейчас по этим ценам вот так и выходит. Медь у нас скачет на двух приемках, у нас на одной 400 рублей принимают, второй 450. Вот, ну, на других там вообще по 350 я позвонил. Так что самые такие две приемки, которые вот у нас хорошо принимают. Ну, тут меди выйдет, получается, где-то кило 200, кило 300, в зависимости какие трубки толщиной. А железо, ну, с них стандартно выходит от 30 до 40 килограммов с этого холодильника вот выходит по железу. А, не считая компрессора, тройка металла тяжелого. Вот, ну, все-таки будет все равно выгоднее, если его продать. Я думаю, рубля за 2 быстрее. Сейчас я быстренько посмотрел по Авито. Ценники начинаются от 3, вообще от 3,5 за нерабочие, а этот рабочий. Так что, мне кажется, выгоднее будет его продать. Сейчас, короче, сейчас напишем объявление, ждем покупателей. Если кто-то объявится, то пускай забирает рабочий холодильник. И нам выгоднее, и человеку будет приятно. Недорогой рабочий холодильник, он получится всего лишь там рубля там за 2, грубо говоря. Вот мне кажется, так будет лучше. Давай, ждем покупателя. Проходите, смотрите. Ну что, включаем, как-то посмотреть ведь надо. Ну вот такой он. Чтоб это... Вы Юрий-то, да? Чистенько все. Ага. Ну, Не новый, конечно. Он Ну, стоит, да. мешается просто. Вот. 2000-то, конечно. Ну, мне и такой маленький надо. Видите, я одна. А можете Самое его главное, что у включить? него там это вот сильный холод. Сильный холод. А, это, а вот тут вот оно Это вообще норма. выключается. Да. Это А, вот вообще вот выключить. выключилась, ага. И он даже, этот двигатель сразу же срабатывает. Ага. Так-то вроде ничего, но вам даже под гарнитур. Да, под гарнитур, да. Ага. А я голубенький. Ну так, помойте немного его. Ну, освежить, Ну, конечно. А что это, если вы его привезете? Ну 500 рублей. А 300 нет. Ну, 500 рублей до подъезда, в смысле. Ну, что тогда это? Будете брать вы? Ну да. Тогда Да. надо договариваться, когда привезут. А, Где-то через полчаса привезем, наверное. через полчаса? Я Ну, не смогу через полчаса. где-то. А через сколько? А если завтра сможете привезти? Завтра только после часов где-то 2. Нормально. Так, ребят, надеюсь, сами все слышали. Людям холодильник понравился. Сказали, что завтра после 2 мы им привезем его. То есть, получается, с нас еще доставка будет за 500 рублей, договорились. Вот. Ну, везти недалеко. Людям пообещали, не сказали, не на чем везти. Что, на легковой машине поехали. Естественно, им не на чем везти. Прямо завтра мы его, получается, вывозим. То есть, за 2000 они, их все устраивает. Говорит, сказали, что нормальный, понравился холодильник за 2000 рублей. Говорит, за 2000 рублей, конечно, сейчас в наше время ничего не купишь, никакой холодильник, чтобы был еще до кучи рабочий. Вот, ну, старенький, говорит, ну, нам, говорит, такой и нужен. Чтобы старенький, главное, чтобы рабочий был. Так что все, ждем завтрашнего дня, грузим его в машину, вывозим и получаем свою денежку за него. Ну что, у нас наступил следующий день. Сейчас грузим холодильник, ну и поехали получать свою денежку. Здравствуйте. Так, ребят, ну что, сегодня у нас получилось заработать 2000 рублей. То есть, получается, отдавали мы 500 рублей за сам холодильник. 2000 мы взяли за холодильник и 500 рублей за доставку. То есть, получается, 2500, ну как, 500 мы отдавали за холодильник. То есть, чистыми на руки выходит 2000 рублей. Ну а так мы заработали 2500. Вот. Что получается? Мне кажется, результатом я доволен.
Это лучше было бы, чем мы его все равно бы сдали на метро. На метро бы сдали, у нас получить бы 1,5, плюс перевозка его. Так что выходит, что все равно мы в плюсе остались. Ну чё, если вам понравилось, не забудьте поставить лайк за такое видео. Ну всем удачи, как говорится, и пока.